Здравствуйте, уважаемые зрители! Вы на канале Market Камин. Делаем электрокамины. Давно и хорошо делаем. Хорошо у нас получается. Как для себя стараемся. Сегодня у нас еще один замечательный камин, который называется Бельгия Люкс. Вот, ширина у него 1,70 м, высота 90 сантиметров, глубина 37 сантиметров. Такой камин у нас есть в цвете черный дуб с золотой патиной. И вот сейчас мы сделали по просьбе заказчика в таком вот чудесном цвете с благородной краснотиночкой. Натуральный шпон дерева. Ни пленка, ни бумага. И вот такой вот замечательный получился цвет. Значит, кому понравились такие камины серии Бельгия, да, прямо на нашем сайте в поиске товаров по-русски пишите Бельгия, там их выскочит очень большое количество разновидностей. Вот, например, в данном случае Бельгия Люкс, она с такими вот капителями под столешницей, а бывают просто вот с такими вот квадратиками, это тоже Бельгия. Значит, еще какие разновидности? Бывает Бельгия с такими вот с низкой крышкой, да, а здесь смотрите, какая крышка высокая, с такими вот фрезеровочками, да, то есть еще одно отличие. Бывает Бельгия камин-бар, то есть нажали, вот дверочка открылась. Вот. И бывают просто обычные камины. То есть масса разновидностей. Всех их объединяет общий такой вот дизайн с такой вот закругленной аркой над очагом, да. А размеры от, там, по-моему, мы делаем от 83 сантиметров до 2 метров 40 сантиметров в длину. И есть у нас еще один вариант, может быть, на сайте увидите или на YouTube. 4 метра с чем-то, 4,40, что ли, там огроменный камин, да. Вот. В данном случае стоит очаг 50 дюймов. Есть еще варианты побольше. Вот такой вот очаг, кстати, 60 дюймов. Это вот самый ходовой размер. Ну, кому, конечно, такой подходит. А вообще, звоните, пишите. Сделаем любой размер, любой цвет, любую высоту. Все по вашим пожеланиям. Не забывайте подписаться на канал. Подписчиков мы очень любим. И любим их, как говорится, не на словах, а делаем скидочки всегда подписчикам. Подписаться вам несложно. Нажмите под видео кнопочку «Подписаться». Это бесплатно. А нам приятно. И еще вдобавок у вас будет хорошая скидка. Кто не хочет подписываться в YouTube, можете подписаться в Яндекс.Дзен. Пожалуйста. Главное, при заказе скажите, что вы наш подписчик. Вот такой у нас сегодня замечательный камин. Звоните, пишите, всегда подскажем. Спасибо за просмотр. Ждем ваших заказов.